Во вторник наш город принимал работников Учреждения образования Польши. Гости познакомились с инновационными технологиями школы номер 7 и посетили 29-й детский сад. Ольга Хамутянская и Адам Антоневич – преподаватели школы польского языка и культуры. В Россию они приехали в рамках совместной лингвистической программы, которую реализует университет в Катовицах, Польша и Челябинский государственный университет. Цель нашего визита связана непосредственно с нашей профессией, то есть это преподавание польского языка. Мы проводим уроки польского языка сейчас в в польском культурном обществе «Солярис», его руководитель Владимир Антонов, в принципе, эта организация нас пригласила. Также проводим занятия для студентов, в принципе, для всех желающих, и занятия эти проходят в здании филологического факультета Челябинского государственного университета. Копейск для иностранных гостей очень интересен. Система образования нашего города давно и прочно держится в лидерах не только на уровне области, но и в целом по стране. Внедрением инновационных информационных технологий в образовательный процесс активно занимается школа номер 7. Масштабы модернизации произвели на польских педагогов огромное впечатление. Польские гости приняли участие в записи информационной программы школьного телевидения, а также посетили детский сад номер 29.